Проходи аккуратно. У нас на балконе. Красавчик прилетел какой. Вообще. Я хороший. А ты? Хороший. Прилетел же к нам. Конечно. Видишь? А слышишь, на крыше там еще есть, сыночка. Конечно. Миленький, красивенький. Смотри, он розовый и зеленый. Мой любимый цвет это розовый. Красивый, да? А я выходить хотел на балкон. Смотрю, он здесь. Смотри, какое у него пузо. Там детки. Да? Да, вот такое пузо, там детки. А, понятно. Мужики. Если там детки, я угадаю. Угу. Я попал. Красивый, да, сыночка? Угу. Руками не махай. Не надо. Такая красота это. Я сейчас передам пуленький, что вы хорошенькие, зеленые. Ты же нам нужен для помощи. Красота. Конечно. Прекрасно. Природа. Все. Полетел?